Лично хорошая информация. Ну, вот, примерно, вот здесь мы показали что примерно 250 человек задействованы в создании телефона. Это начинают тех, кто его придумал, тех, кто его делает руками, тех, кто производит для него различные компоненты. Примерно это 250 человек. То есть это те люди, которые задействованы в процессе создания одного ну, вот, мобильного телефона. Вот. Примерно так, что вы представляли, насколько это ну, достаточно емкий процесс, это для одного телефона. Соответственно, если мы увеличим количество телефонов, то в сборке там больше людей и так далее. То есть, ну а средняя фабрика примерно вот а, размеров таких не очень больших производит в, в неделю, мне кажется, 1050 мобильных мм телефонов. Да. Если одна линия, одна линия сброчная. Да. да, по срокам, а, вот от момента, когда маркетологи сказали, что нужно сделать, и до тех пор, пока телефон появился на полке, проходит в среднем, ну, около года. Ну, когда-то по полтора года, когда по Сейчас эти сроки очень сильно как бы, сокращаются. Если вы брали, что может быть это год уходил. Например, у нас а, сейчас запуск проекта занимает там до 45 дней. То есть 45 дней, если есть уже готовая материнская плата, PCB и например, дизайн, который нам нравится, мы 45 дней уже оп, готов телефон. Это потому убили. что второй телефон от первого отличается, может быть, некоторыми функциями и дизайном. Конечно. Но да. когда ты разрабатываешь полностью платформу, новую, вот на это нужно год-полтора, плюс ее проверять, еще во всех странах. Ну у нас другая немножко стратегия, поэтому <laughs> так все происходит. Переходим дальше к нашему голосованию. Наш телефончик уже есть цвет у него, а, есть другие параметры, которые были раньше, батарейка или же толщина. <coughs> Следующий параметр – операционная система, которую мы выбираем. Понятное дело, что большинство присутствующих захотят iOS поставить, но это закрытая платформа, поэтому у нас остается два выбора, как вы производители или открытая системы: это Android и Windows. Поэтому, просто проголосуйте с помощью вашего Твиттера, за вариант, который вам нравится. Либо это Android, либо это Windows, ну, поэтому Windows Phone 7. Да, нам помните, что нужно написать хэштег «Сынки» и указать вот полностью слово Android, либо полностью слово Windows через пробел. Да, наша система это учитывает, и сейчас, чуть попозже, мы сможем показать результаты нашего голосования, если они будут готовы к тому времени. Давайте дальше пойдем. Следующий вариант у нас это... Ой, платформа. Да. Почему, почему я выбрал фо а фотографию котиков? Потому что мне кажется, что так проще объяснить, что такое платформа. Смотрите, а мы все любим котов, собак и других а животных. А у них одинаковая функция. То есть такой дефолтный кот, который, там не знаю, ластится, его можно гладить. Кто, котов, кто, любит? кто любит котов? Можете просто поверить, кто любит как котов и кошечек? Ну половина, да, ну как, ну половина точно любит, котов, и кошечек, есть такое, да. О, Согласен. Ну то есть представим себе, что коты это платформа, и так как у них все одинаковые функции, то коты бывают разные, бывают вот такие стандартные коты, бывают, бывают модифицирующие, ну, египетские что ли какие, бывают да, вот бывают такие вот <свят> инопланетные кошки-крысы. <свят> Но в любом случае это все равно код, она имеет такие же повадки, привычки, характеристики. Mm, вот. Хорошее то, сравнение. То, то же самое с платформами. А, я думаю, что сейчас люди должны выбирать платформу, вот, если говорить об обычном пользовательском опыте, исходя из того, что нравится, не нравится. То есть нет смысла вдаваться в подробности, что она умеет, не умеет. Просто посмотрите, если вам нравится, как это выглядит, если вы разобрались, как зайти в интернет, то значит вы выбрали правильную платформу. То есть, Хорошо, это я задам сейчас такой компрометирующий вопрос такой, экспром. Давай. А, что потребители могут выбирать, к примеру, либо это Android от э, компании Samsung, либо это Android от компании HTC. То есть как потребители, вот, ну, платформа одна и та же, Android, правильно? Да. То есть какие ценности для них они могут увидеть вот двух этих э, разных производителей? Ты знаешь, Лен, секрет даже в том, что для не для всех, но для большинства потребителей они э, не всегда разбираются, где какая платформа. То есть э, а же Android, они не разбираются, что же не разбираются. Нет, ну вот говоря слово Android, мне иногда задавали вопрос, а как сюда Android поставить для Android телефона? То есть Android не всегда понятно и очевидно, если мы говорим про большое количество людей, да? То есть мы, наши друзья, друзья, друзей, может быть разбираемся, но если мысль глобально, то не все это понимают. Поэтому компании придумали другое такое поле для соревнований, которое а, уже... интерфейс стало, да, после того, как, помните, раньше телефоны соревновались камерами, там, мегапикселями, толщиной. И вот когда уже все вышли примерно на один уровень, и вот даже платформа, как я сказал, не стала определяющим фактором, то придумали, как сделать так, чтобы он понравился. Нужно сделать его красивеньким, симпатичным, чтобы там было просто в нем работать. И назвали это слово интерфейсы. Теперь компании соревнуются на поле битва интерфейсов. Давай следующий слайд. Давай, хорошо. Секундочку. Оп. Битва платформы. Ну, вот сейчас, как думаешь, кто вот должен уйти отсюда? Смотри, вот у тебя вот на картинке BlackBerry куда-то уплывает. Это да, правда? То есть, ты, ты знаешь, главное, главное ввязаться в бой, а там уже видно будет. А, а ну понятно, Симбиан тоже что-то, видишь, как бы там не ну, так все очевидно, да, что Симбиан уходит, <laughs> если ты хочешь про это поговорить, да, Android Давай спросим наступает. у нашего, вот, у кого есть а, смартфон на операционной платформе Symbian. Ну так, просто Значит, вот раз, два, а, три, четыре. Ага, uh -huh, 5 я вижу вот здесь, 5, 5, 6, 7. А интересно, 7. А есть такие, кто не знает, на какой операционной системе у него смартфон? <laughs> Нету. Вот Отлично. Ну история. вот есть там, да, <laughs> вот человек, который не знает. Окей, хорошо, это Симбиан. Первый, у кого сейчас находится iPhone? У кого iPhone в руках? Вниз рук. Ну, у рука. кого? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ну, давайте очень много людей. Первые ряды. Достаточно много, да, все-таки iPhone популярные. А, хорошо, а у кого остался вообще Windows телефон? тебя один есть, у кого человек, у кого есть Windows смартфон? Раз. Значит, раз, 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 Старо. раз, раз. <свят> все, да? Аплодируем человеку. Мне кажется, это прекрасно. Windows смартфон человека. <свят> Единственное. Ну, Жень, на самом деле все впереди. Windows сделал <свят> громадный шаг. Он отказался от своей платформы 6.5, сделал Windows Phone 7. Эй, не в этом сейчас вопрос. Мы говорим, а у кого есть BlackBerry? BlackBerry у кого есть? Раз. Я знаю, что в зале Маза, и у Маза есть Blackberry. Два. Вот, да, вот есть человек из Blackberry, точно. Отлично. То есть Blackberry это все-таки такая больше бизнес-штука, может быть, не здесь стоит задать такой вопрос а по Blackberry. Хорошо, у кого есть Android? Ну, куда... О, смотрите, как радует, а? Ру явно большинство. Я не знаю, как считать, но явно большинство людей пользуются телефоном на Android. Спасибо. Это, то я считаю прекрасно и хороший показатель того, что открытая платформа все-таки людьми повелевает. Им нравится открытая платформа. Правильно. Значит, перейдем дальше. К следующему слайдику. Проектирование интерфейса. Вот расскажи, пожалуйста, как у вас да, происходит. Смотрите, когда вы уже определились с платформой, вот нужно сделать так, чтобы люди не думали даже про платформу. Платформа это просто что-то, какая-то основа, которая вам дает возможности. Вот если, например, iOS она закрытая, если Windows Phone 7 она практически неизменяемая, то Android взыскал свою популярность за то, что он очень гибкий. То есть та компания, которая делает телефон, она имеет право, может на нем сделать все, что угодно. То есть построить огромный дом, показать людям, какой он красивый, какой он удобный, какой он уютный. И вот смотрите, так вот примерно выглядят скетчи, такие первые наброски, когда собираются инженеры, собираются специалисты по интерфейсам, маркетологи, и там придумают какой-то новый пункт меню. Вот они так примерно обрисовали. То есть примерно, слушайте, у нас там будет, значит, вот YouTube, значит, да, у нас будет показывать, да, примерно. Нет, я тут нет это говорю. YouTube, Женя. Если говорить про конкретный этот случай, это меню а, советы, которое а показывает вам видео, прямо видео на вашем экране, как пользоваться телефоном. Но чтобы люди это поняли, нужно сделать это красивый а, okay. okay. видео. А, такой видеогайд. Окей. видео инструкция. Давай посмотрим, что получилось в итоге. Это оп. Давай. И следующая вот такая картинка получилась у нас. Если Эть... Вуаля! Вот так все вышло в итоге. Да, именно так красиво уже выглядит для конечных <свят> пользователей. <свят> да, то есть пользователи потом, надеюсь, оценят, что вот, думал там что-то дешевое работал все-таки, чтобы было ему удобно и пользоваться и так далее. И вот это один из примеров. На самом деле у компании есть очень-очень много людей, которые отвечают за разные-разные пункты меню. Один человек отвечает за смс, чтобы там было удобно набирать сообщения, можно было их пересылать, можно было их архивировать. Другой отвечает за почтовый клиент, чтобы он был такой же удобный, как на компьютере, чтобы поддерживал связь с другими почтовыми клиентами. И вот за каждый, каждый кусочек меню отвечает специализированный человек. Отлично. У нас в компании есть много людей, которые отвечают за Просто тестирование телефон, чтобы все это нормально работало и не было проблем. То есть мы особо не придумали какие-то новые функции, мы просто сделали, чтобы текущие функции работали нормально. И, как показывает статистика, это неплохая стратегия. Да, что дальше у нас? А, С интерфейсом вот рассказываю. Да, в итоге да, рождается да. то, что мы видим, то, что мы понимаем, вот из множества вот этих вот программок рождается ощущение о телефоне, а, то, как людьми пользуются. И как раз вот это то, что отличает а, один Android-телефон от другого android телефона. А, на самом деле, вот, как я сказал раньше, все свелось, все соревнование между платформами свелось к двум вещам. Это дизайн и это интерфейсы. А, причем интерфейсы гораздо более гибкие. Если в дизайне у вас есть ограничения какие-то физические, то здесь в программах вы можете сделать все, что угодно. Ну, для примера, мои самые любимые функции, это когда э, мне кто-то звонит, я беру телефон в руки, звонок утихает сам. То есть он понимает, что я уже взял его, нечего тратить батарейку, нечего беспокоить окружающих, и громкость падает там до минимального уровня. Или же когда, например, я вытаскиваю, вытаскиваю наушник из телефона, то плеер ставится на паузу. Вот таких функций можно придумать миллион, просто бесконечное количество. И как раз это то, что определяет удобство пользования телефоном. Кстати, ты говоришь, да, внешне выделяется телефон, тоже вот мы сделали такой телефон, женский, вот такой телефончик, который так вот открывается. Говорят, что экспериментов, ну нет, сейчас очень мало в мобильной индустрии. Вот такой телефончик, и вполне нормально для девушек, вот такой зеркальце и так далее. Так что телефон является интерфейсом и внешним видом. Еще по поводу по по внешнего вида, да, я для примера взял телефон. Один из первых мобильных телефонов э с MP3-плеером. Если кто-то знает эту модель, то поднимите руку, что это за телефон, вы можете сказать? Ну, компания на S. это на самом деле, SL45, это первый мобильный телефон, который вообще стал проявить музыку. Вот, и здесь появилась карта памяти, MMC, вот такой вот раритет. Ты знаешь, мне кажется, что вот сейчас есть люди, которые фанатеют от старых машин, которые там чистят их, полируют, ездят на них. Вот, может быть, не знаю, через здесь появятся люди, которые фанатеют от старых телефонов, которые ходят вот с такими Любимыми, близкими к сердцу телефонами. Да, это да, да, это да. потрясающий телефон, это Ericsson T39, один из первых или телефонов, где была добавлена функция Bluetooth, собственно говоря, которая позволила пользоваться беспроводной гарнитурой, и это положило начало развитию этой технологии как раз, да. Вот, очень тонкий, стильный, даже вот по современным мерам, мне кажется, он такой неплохой. А да. я, бы, я бы ходил сейчас таким. Да, мам? Угу, да. Хорошо, да. Примерно так, когда-то можно было так говорить и пользоваться я думаю, что мы по небудем задерживаться. Перейдем дальше к следующему слайду. Это у нас э, облачные технологии. Вот похвались Смотрите, давай. Да, вкратце расскажу про них. Когда уже и в интерфейсах поле битвы, поле конкуренции стало тесным, то компании начали искать для себя новое. Новое такое побоище. это облачные технологии. Сейчас в основном они используются для синхронизации данных. То есть где-то там на серверах, в Китае, в Америке, где угодно. В Тихом океане а, стоят жесткие диски, которые накапливают информацию, и ваш телефон умеет с ними обмениваться. То есть можно сохранять все фотографии, музыку и так далее. Если говорить про конкретный этот сервис, то он а, позволяет, а, как минимум, найти ваш телефон или узнать, где он был в последний раз. Вот есть карта, телефон там, например, раз, не знаю, в пять минут общается с ней и говорит, где он находится. Поэтому, если вы просто уходя с работы, а, уходя из дома, из дома, конечно же, не можете его найти. И у него выключен звук, потому что вечером вы отключили громкость. Можно зайти вот на этот сайт облачных технологий, нажать кнопочку позвонить и интернет отправить сигнал в телефон. Телефон заряет на максимальной громкости, и вы поймете, что он там где-то за диваном закатился. Либо другой пример, если вы забыли его в ресторане и видите, что телефон примерно в том же районе, тогда всегда можно заблокировать экран. То есть прямо на экран пишите команду, пожалуйста, верните телефон, там дам вознаграждение не знаю, 100 долларов или, или одно свидание. Вот. Человек может позвонить на ваш номер обратно и связаться, вернуть телефон. И последний уже случай, такой абсолютно безнадежный, вот здесь даже специально красная кнопка для этого есть. Если видно, что на карте телефон двигается куда-нибудь, ну, не знаю, в Ростовскую область, в Чечню, тогда можно просто нажать красную кнопку и да, все данные сотрутся. То есть телефон вы не вернете, но как минимум вы сохраните свои и фотографии. Вот а, такие возможности расширенные, которые позволяют вам управлять телефоном через интернет, Сохранять какие-то данные, контакты, смски Позволять проще перейти с одного телефона на другой Называется облачная технология Ну, если так, для, в контексте телефонов Ну, понятно, И у вас хорошее, наверное, добавление а, У нас еще один вопрос, который есть Это сколько сим-карт будет в телефоне-то? Кому нравится вообще, какие? Одна сим-карта или две сим-карты? Ну, Конечно, перейдем к этому Потому что выяснилось, что в России очень большое проникновение а, Мобильных а, теле телефонов, собственно говоря, больше 100% и выяснилось, что многие люди носят с два телефона. Именно для таких людей ну, мы делаем последний год-два, наверное, уже, мобильные телефоны с двумя сим-картами. Поэтому, если возможно, то вот можете в Твиттере проголосовать, сколько сим-карт будет в нашем телефоне, который мы вместе с вами сегодня прямо создаем. Результаты мы увидим чуть позднее. вы да, Они голосуете, я просто хочу сказать, что цели, которые ну, несутся в создании мобильного телефона, они могут быть абсолютно разные. Ну, это может быть там, не знаю, заработать денег. Есть появляются мобильные компании, которые делают уникальные продукты. Мира компания не да, такая компания европейская, которая сделала мобильный телефон, который тоже, а, навел, к сожалению, помер, то есть он прекратил существование своей, как, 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 компания а, мобильного подразделения, но они сделали технологию, такой называли а, Z-Force, когда а, определение такого сенсорного экрана происходило с помощью пальцев, с помощью точек, которые находятся по краям от экрана. К сожалению, технология ну, не была воспринята с воодушевлением пользователями. И это один из примеров того, когда технология не является мейнстримовой, но является вообще какой-то какой выдающийся. В чем хочу показать, я держу уже в руках телефон, который находится внутри. А, вот так вот, мобильный телефон. А, у него внутри находится проектор. То есть